Сегодня дождина, ветрище, блин. Вот непруха так непруха. Вчера я не реализовал свои возможности, и все. Сегодня погода вот отвратительная. Ветрище страшное. С утра вообще дождь шел сильный. Я думал, сейчас этот день наступит, все протянет. Снег пошел. Но снег-то меня не пугает. Видимости нету, видите. И в горах надо же дистанцию знать. И то промахиваешься с известной дистанции. А тут вот наугад как стрелять. О, Господи. А если будет снег вот так идти, то дальномер-то не промерить дистанцию 300 метров, 200-300. Снег перестал к обеду. Короче, пошел я Ветрище страшное, ветер где-то и сейчас дует метров 6, порывами до 10. Такой, знаете, холодный, капец. Рано пришел, еще светло. Блин, не могу. Еще час до темноты. Попробовал сидеть, невозможно. Выдувает насквозь, просто выдувает. Сегодня 2 новых места изведывал. Там туда водится кабан, сказали. Я прошел, посмотрел. Не нашел ничего абсолютно. Никаких признаков там. Ни следов, ни порытости, ничего. И потом пошел еще вдоль реки, там прогулялся до конца поля. Там еще одно потом поле такое здоровенное. Длинная такая долина. Красиво, очень красиво, мне понравилось. Сегодня ноги уколотил. Это ноги-то ладно. Это ветер, это страх. Такой до 10 метров, наверное. Такой порыв. Я думал, тут антенны все поотрывает. Да. Шанс был. Целый день мне коза маячила в прицеле. Целый день. А я все выпендривался. Ой, козу не хочу брать, козу не буду брать. Вот и наказание тебе. Ладно. 6-й день охоты вот такой. Блин, комом. Никак. Не нам все решать. Там где-то кто-то решает, когда брать, когда не брать. Ладно, друзья. До встречи. Вот по этому склону я залез. Вот представляете. Какая жесть. Еще чуть-чуть. До вершины не дошло. Немножко осталось. Померил. Сейчас я вот где-то вот на таком уровне. Вот где-то так. Вот на этом. Где-то на этом уровне. Еще чуть-чуть осталось. Поперло меня вверх. Ох, морда какая красная. Видите, нагрузка. Сказали, вверху кабаны могут быть. Я вот поднимаюсь, попробую. Сейчас или по левому склону, или по правому. По хребту буду спускаться. Что тут все равно ничего не видно. Козлы лают, 3 козла гавкали. Один там справа и 2 вот здесь. Где-то возле меня. Попробую их так разглядеть, не так просто. Это если он так лоханется, будет стоять. Эта гора, вот я вчера на нее смотрел, хотел на нее залезть. Казалось, такая мне высокая. Теперь она ниже меня даже. Залез я все-таки. Ох и высоко. Коз, конечно, я не видел. Какашки есть. Самих коз не вижу. Тут немножко ровнее. Кедры кругом валяются. Но кабанов не видно. Вот такая вот. Не знаю, по какому склону. По правому или по левому буду спускаться, потому что просто вниз. Вон, покажу вам вчерашнюю гору, где я сидел. Сейчас. Куда я поднимался. Вот под этим где-то камнем я сидел, да. Где-то вот здесь. Под этими камнями. Под этим.
Не помню уже конкретно. Вот она теперь ниже меня. Камни как будто кто-то сложил. Интересно, да? Вон она. Я не дошел. Тут ветер страшный, конечно. Ну, как есть. Я, конечно, планировал вот угол залезть. Ну, что-то залез на это. Где-то такого же уровня, чуть повыше она, конечно. Ну все, ладно, тут ветер сильный. Буду уходить, наверное, влево, склон пойду. Очень крутой спуск здесь, на этом склоне. Даже не знаю. Еще очень круто. Видите, колотушка какая лежит. Люди сюда поднимаются за кедром. Мешок кедра 3000. А ребята поднимаются местные такую высоту за 3 рубля. Это вот понятно, что шишка не одна, не один мешок, но его уже надо еще спустить. Это же не так просто. Это я к тому, чего стоят деньги, понимаете, да? Каким трудом люди добывают себе на хлебушек, на всякое прожитье. Так что покупайте шишку, друзья, не жадничайте. Таким трудом это все достается. Это кошмар. Чтобы залезть сюда наверх, это того еще стоит, а потом еще спуститься надо. Фух, ладно, теперь я тоже пошел вниз. Померил сейчас уклон 30 градусов. Представляете, я залез как вертикально, можно сказать. Кошмар. Вот так прямо лез как дурень. Сейчас пойду наискосочек, чтобы ноги разгрузить. Восьмой день заканчивается на охоте. Не дается, короче, вот так. У меня 3-й год, я так 3-й раз на Алтае. Ни разу ничего не стрельнул. Вот так мне что-то не дается, короче. Вот такая вот история. Лазю по горам, а толку нету. Хрустит листва в горах, конечно, там примерзшее все. Даже если козлики где-то рядом, наверное, уходят. Какашек полно, все обкакано там, рядышком прям стояли. По тропам прошелся. Ну не видел, вот и все. Что я сделаю? Вот так не прет. Ну вот такие дела. Сейчас посижу на переходе до вечера. Если нет, так вот и все. Вот такие дела. Пойду доширака напарю с тушенкой. И все. На этом день еще один пройдет, 8-й. И вот так каждый вечер. Сегодня я и на горе был. Слышал козлов, как они лают. Но ничего не видел. Ни кабанов, ни козлов. Никого. Слышать слышал, но не видел. Потом спустился вниз, пошел домой, в домик. Это где-то пару километров, наверное. Запарил доширак с тушенкой. Слопал все это дело. Попил кофейку.
часик полежал на спине и в 4 часа опять двинул на засидку. Вот просидел уже до темноты. Нифига, короче, вот так. Там переход. Почти каждый день там козлы ходят. Но не судьба, друзья. Ну, вот так, короче. Стараюсь, как говорится, по полной программе, но не дается мне, не дается. Уже 8 дней. Завтра я, наверное, еще один день посвящу охоте. Посмотрю, какая погода еще будет. Да, наверное, поеду домой, даже с пустыми руками. Ну, а что делать? Возможно, как говорится, Творец хотел, чтобы я полазил по горам. Поскольку, если бы я в первый день бахнул козу, я бы уехал. А так я подольше погостил. Не знаю, друзья, в чем замысел. Ну, как есть. Отдыхаю. Можно смотреть телевизор. Я ни разу его не включал. У меня вот забота прийти с гор, уставший. Можно на газульке, баллончике приготовить чай. Можно растопить печку, дождаться. Спешить особо некуда, короче. Вот такие дела. 4 дня на одной избе. 2 дня козы, которых нельзя было стрелять. Кабанов все искал. Потом 2 дня кабанов гонял. Ну, тоже не судьба. Вот. А сейчас переехал вот в другое место. Спасибо большое. Вот. Алтайчи. Вот такое имя интересное, красивое. Устал, аж язык заплетается. Фу, вот такие дела. И тут уже 4 дня. Я даже 2 дня вообще камеру не брал. Что-то так, ну, как бы сказать. Ну, одно и то же не хочется снимать, а больше такого показать и нечего особо. Вот. Сегодня я решил взять без штатива, просто закинул камеру и пошел. Потому что каждых 200-300 грамм, ну, короче, вот так. Залез сегодня практически до вершины, немножко не долез. Я там, наверное, не знаю сколько метров. Метров 100, может больше, я не долез. До самой вершины. Ну, наверное, побольше, метров 200, наверное. Но я уже, друзья, не видел смысла, потому что я слышал козлов, но их так не увидишь, они уходят быстрее, чем ты поднимаешься, одним словом. Ну ладно, друзья, вот охота есть охота, это не супермаркет. Какая синяя дымка. Прикольно. Все серое. А там синее. Интересно так. Вот с утра здесь переход 200 метров, 220 где-то. Вчера вечером тут стоял. До темно, до самого. Уже призраки начали мерещиться. Вот вчера тут мелькнул очень быстро по верхушке. Я даже не успел ничего сделать. Вот сегодня стою тоже с утра. Ох, блин, в надежде. А так гонял я вчера вот по этой горе. Вот так вот посередочке поднялся и был. Вот видите, вот правое плечо. Вот это вот. Вот это я сюда забрался. Вот осталось там до вершины чуть-чуть. Когда приехали, была плюсовая температура. Они бегали так активно тут. Мы тут везде ходили. Сейчас, видать, вот там в крепях сидят, наверху где-то. Но вчера вечером не лаяли. Сегодня утром тоже что-то тишина полная. Ну, сейчас чуть-чуть посижу вот здесь, на этом переходе. Да потом
пойду через переход, перевалюсь туда, на ту сторону пойду, потом по той стороне горы. Хочу там полазить, еще не был там. Ну вот просто не везет и все. Значит, не суждено. Просто чтобы я полазил вот по горам. А добыть не добыл, короче. Ну как-то так. Сегодня, наверное, крайний день померзнул. Холодно. Мороз. Минус 3 градуса. Ветер сильный. Каждый день ветер. Устал. 9 дней лазить по горам. Результата нету. Ну, промах, конечно, был. 2 промаха у меня был. Один стационарно она стояла вообще. Я не знаю как. И второй тут вот на переходе в движении очень быстро. Не успел толком прицелиться. Вот такие дела. Ладно. Гильзы. Гильза 39. Старая. Кто-то здесь бахал. В этом месте. Хороший вид такой. Как раз склоны видать. Не знаю, посижу тут чуть-чуть, посмотрю. Тут склон видать, вот. Здесь все видно подножье. Здесь спуск, вот переход как раз к Козе. Они вон там вот. Середки лаял козел вчера. Где-то тут они ходят. Ну теперь бы увидеть только. Холодно сидеть. Пойду-ка я, наверное, туда на гору залезу. Вот и все. Ничего не видно внизу. Ветер задолбал. Хорошая площадка, конечно, смотровая такая. Вот так и хожу. Сначала вверх лезу, потом вниз, потом опять вверх. Никого не вижу, вот это плохо. Вот это противно. Я на эту долину надеялся, что где-нибудь козлики покажутся. А их нету ни хера. Хотя все в какашках. Везде какашки, блин. Где же они? Лежат где-то, спят. В затишках попрятались от этого дикого ветра. Какие камни. Обалдеть красиво. Прям такая каменная глыба. Откуда ты, батенька, сорвался? Вот и рябчики. Это он, вот. И там их 2. Один где-то по дереву. О! Целый выводок. Офигеть. На земле все сидели. Офигеть. От ветра, видите, попрятались на этом склоне. Хотел я вам все, друзья, рябчиков показать. Вот они. Где-то рядышком еще один сидит. Не вижу. Пропустил меня чудо. Спрятался. Видите как? Сидит. Попробую увидеть. Масенькие такие. Поменьше наших по-любому. Что-то совсем маленькие. О, выхаживает. Какой важный. Я говорю, я их не трогаю. Они
перестают потом вообще бояться. Не шкерятся. Такие маленькие. Сразу и не разглядишь, короче. Это девочка, да? И вот. Вот это самец, похоже. Нет, тоже девчонка вроде. Он сидит. Фиг увидишь. Точно. О, это самец. Ага. Кушает что-то даже. Красавчик. Вот так. Ах, никто их тут не обижает. Никто на них даже не охотится. Ух, рука устала уже. Вот они по склонам гор. Рябчики. Много очень. Вот возле домика там метров 500 выводок большой тоже живет. Вот здесь. Потом на склоне правой горы там 2 выводка я подымал. Ну, полно рябчика, очень много. Прям очень. Ну, рябчик это рябчик. Нам бы что покрупнее бы найти. Важно такое. Сейчас перелетит, наверное. Кончилась деревяшка. Перелетит куда-то. Что-то клюет там. Не пуганый. Лёшка Козюлина. Какашки да Лёшки. Залез наверх. Козьими тропами иду. Ну, а что толку? Коз не видно. Насколько горы бесконечные. Настолько бесконечное желание по ним лазить. Вот еще бы бесконечное здоровье. И было бы вообще самолет. Все, перевалил я через горку. Иду вниз. Все, друзья, наверное, я сдаюсь на этом. На этом и хватит. Ноги гудят, как самолет. Надо сесть покурить где-то. Сейчас найду, на что присесть. Наверное, я сдаюсь, потому что, скорее всего, я понимаю, уже поздно, холодно. И коза больше в закрытых шохрах сидит. Вот. Блин, нога болит сейчас. Вот пенек нашел. Прям для меня был сделан. 9 дней я, честно вам скажу, приложил столько усилий, сколько смог, чтобы добыть дичь. Но, видать, не мое. Алтайский леший не сильно ко мне расположен, одним словом. Так что сегодня отбой, хватит. Сейчас приду покушаю. Соберу манатки. Завтра утром поеду. Верну людям лицензии нереализованные. Потом в Горный Алтай к Вите заеду. Попросил, чтобы я мимо не проехал. Повидаться. Ну и все, друзья. И потом 2500 домой. Километров. Только дави педальку и все. Я хотел вам показать Алтай. Его нелегкую красоту. Ну, красота действительно очень шикарная. Горы, короче, любят сильных людей.
и еще удачливых, не таких, как я. Видите, фортуна ко мне не благосклонна, короче. Ну ладно, на этом все, наверное.